я буду снимать продолжение вчерашней серии, которую вчера снимал. Я обещал построить, получается, машину, гараж, засадить огород. И там у меня теперь есть рыбки. И дополнительно я еще сарай построил. Вот сейчас я вам все оцените, посмотрите. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Вот у меня за место машины получается танк, ну такой. Вот сюда я залазю, чиню. Буду ремонтировать его. Дальше. Дальше, ну, дом вы вчера видели. Вот огород я засадил. Получается, здесь пшеница. Здесь три редка свеклы, 2 редка картофеля и 2 редка моркови. Здесь все пшеница. Здесь у меня 3 рыбки. Вон плавают, а где 3-я? Ну, 2 рыбки тут плавают. Вот тут костер, ну, вы видели. Ну и, конечно же, вот сарайчик такой построил я. Ну, можно сказать, домик еще один. Все, подписывайтесь, не забывайте ставить лайк. Всем пока-пока. Пока.